Так, сегодня у нас прекрасный день. Мы сегодня путешествуем снова. Снова едем на турбазу. Нам там очень нравится. И по пути, как всегда, останавливаемся в красивых местах. Но сегодня мы не просто одни путешествуем, а сегодня мы путешествуем с самыми лучшими художниками Волгоградской области. Потому что, как вы помните, проходит областной пленэр на территории нашего района. Так что сегодня у нас будет отличная компания творческих людей. И снова мы пришли в этот мини-лесок. Где куча колючек. Красивый сказочный лес. Прям здесь очень интересно. Каждое дерево уникальное, Да, такие. интересное, необычное. Да. А вон та похожа, которая похожа на букву П. Каждый раз останавливаемся, и каждый раз как-то оно все меняется здесь. Ну вот туда, наверное, не пойдем, колючки. Да, А дерево колючки. какое интересное, вон впереди. Вон, Смотрите. с изгибом такое вообще. Тут как-то не очень понятно на чем. Так, я в штанах, в джинсах. Я, наверное, Нику возьму на руках. Мы пойдем сейчас с собой. Я тоже. А мы вот так вот обойдем с краю. Да, сплошные колючки охраняют эти деревья. Такие стволы здоровые. Ствол такой интересный, это дерево. Теремок. Теремок. Да, но самое интересное, дерево-то живое. Хоть и тут у него внутри почти ничего нет. Че, дочь, нравится тут? Да. Похож на Да. дракона. Оно прям вот вообще сухое-сухое. Он похож на дракона. На дракона похоже? Да. Да, кстати, похоже на дракона китайского, да? Голова, Я все правильно. Правда, я не знаю, как он особо выглядит. Не помню. Видимо, наверное, вот эта часть живая. Мам, его. мама. Да, что ты, на дракона полезешь? Да. Думаете? Очень интересно, красиво, необычно. Это вот одно из достопримечательностей нашего района Суровикинского. По нашему мнению. Да, Папа. да, дочь. Мгм. Красота, созданная природой. Да, такие большие массивные деревья. С Широченная. какими-то вот выпендрежом, сказал бы я так. Веточки так вот. Смотрите, какое оно. Вообще необъятное. Интересно, сколько этим деревьям лет? Как вы думаете? Тысяча Напишите в миллиардов. комментариях. Может быть, кто-то знает. Может, тысяча лет. Здесь также пустота какая-то. Муравьишки, Ну, конечно, это Бедные. их домики, мам. их домики, да, смотрите? А вот эти вот колючки, это их защита. Их защита. Их. Хоть машина и открыта, но давайте, может, чуть-чуть здесь пройдем подальше. Пойдем. Так далеко мы, наверное, и не ходили. С краю до с краю. А сегодня решили подальше прогуляться, посмотреть. Красивые деревья охраняют колючки. Да.
Ой, какое дерево интересное. Да? Нельзя дерево. Ай-яй-яй, дерево больно. Мухи. Иди ко мне сюда. Мухи. Что говоришь, мухи редко ошибаются? Я пойду еще пройдусь там вон дальше. Смотри, какое дерево. Вообще почти без серединки. Тут кого-то раздевали. Здесь вообще дерево какое. Муравьев очень много. Это, видимо, тоже ихнее царство. Ого. Ой, Прям- трон. Целый трон, да. Трон богача. Какого богача. Давай, стой. Я вот тут рядом. Давайте. Это муравьишки. Ставучие. Муравьишек полно. Мгм. Давайте сделаем общее фото. С муравьями. Домики. Хочешь? Ну давай сделаем. А с другой нам стороны иди сюда. Мама, это дерево с тобой меня. Да. Вот, смотри, как интересно, да? Так надо же. Руки. Руки, ноги. Руки великана. А это что? Динозавра. Так, ну чё? Что? Нет, чё, поехали дальше? Да. Ну, пожалуйста. Смотрите, глаз дракона. Вот так вот, вот отсюда вот прям дракон такой лежит. И глаз его. Башка его. Вообще. О, а вот смотрите, дерево какое интересное. Тоже выгорело, но живое. Это хвост. Голова, хвост дракона. Так, ладно, дальше мы не пойдем, пойдем обратно, а то там еще много-много всего интересного нас ждет впереди. Зря художники не захотели посетить это прекрасное место. Есть тоже какое-то вон отверстие непонятное. Колючки, колючки. Здесь как полоски какие-то. Мы-то идем, а вот они нет. Мама идет. Они там. Это летит. Рассыпаются деревья, разваливаются потихоньку.
Еще что-то интересное нашли. Ника возмущается, как всегда. Ну что, Тём, нравится тебе это место? Да, очень. Очень красивое, силое. Ой, прям очень нравится. Воздух свежий. Вот ты. Чудо. Ну что, Вик, скажешь? А что я могу сказать? Все очень красиво, все, что создала природа. Нельзя портить. Давай сюда Нельзя дадим. Нельзя забывать про это. Надо помнить, ценить, беречь. Вот, у меня еще прическа очень супер. Потому что ветер небольшой вроде бы, но... Ты показал, какие здесь горы, холмы, как правильно? Горы, холмы, ну вот да, Гора холмы. тоже интересно. Высокие такие. Как пальчики выглядят, да? Как Много кулак. пальчиков. Вот здесь, смотри, как будто кулак. Ага. Класс, да? Раз, два, три, четыре, пять, шесть пальцев. Раз, два, три, четыре, пять, шесть.